Всем привет, дорогие друзья! Сегодня Серега решил посмотреть, что там у нас жгут за костер. Да, Серега? Да, красиво. Вон как полыхает. Сейчас подойдем ближе и покажем. Вот уже почти пришли. Все розовое из-за огня, из-за дыма. Все в дыму. Что, ну как, Серега, красиво? Да. Красота! Вот такие у нас костерчики ночами. Вау! Все в дыму. Красота! Твои впечатления, Серега, о костре? Тепло, светло. И залипательно, красиво, да? Ага. На это можно смотреть вечно. Вау! Красота! Слышен треск. Трещит хорошо. На этом, думаю, можно заканчивать наш ролик. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Всем пока!